Эти не хотят. Я уже поднакормил их немного. О, скворцы. Кто это? Летают там. Опа, опа, что-то шугнулись. Что-то шугнулись. Ветер стих опять вверху. Как будто ветра нет. Он на хвостиках, на хвостик. Точно как будто ветра нет. Вроде хороший ветерок. Он то дует, то не дует, не поймешь. А, та четверочка там. А на дно там. Ой, эти садятся. Какое-то забилось, молочное, наверное. Славы. Что-то не то, что славы. Он чуть-чуть, он вертушка вообще не крутится. Нахуй. Вроде когда кидал, как бы был ветерок. Сейчас хрена. Погода непонятная. Непонятная погода. Сейчас чуть-чуть начал дуть. Бог его знает, что за ветер такой. То дует, то не дует. Вот как их гонять? Как гонять? Кидаешь, есть ветер, начинает набирать, ветер стихает. Вот сейчас стоят чистый запад. Чистый запад стоят. Не получилось вечером полета. Ну, что сделаешь? Что имеем? А, вон там кидал двух пескариков. Черненький и рыженький. Сидели на крыше на военкомате. Такие негоненные еще. Вот рыженький 2-2. О, пескарик. Пескуненок. И черненький. Но с края они еще не разломанные. Вроде начали набирать, и ветер стих, они вот, на посадочку. На посадочку. Не получился полетик. Не получился.
на хвостиках. А ветра его чуть-чуть, вот, чуть-чуть. Вот такие вот пироги.